Я хочу поблагодарить от всех нас, от людей, живущих в Свич, вас, которые пришли сегодня, в этот морозный день, во Всемирный день борьбы со СПИДом, пришли, чтобы традиционно подвести итоги, чего добилась страна, чего добились мы в противодействии эпидемии вид СПИДа. Сегодня мы собрались здесь для того, чтобы выразить надежду, надежду на лучшее будущее, надежду на жизнь. Сегодня мы обращаемся к президенту нашей страны взять противодействие эпидемии вич под свой личный контроль. Мы уверены, что эпидемию ВИЧ/СПИДа в Украине можно остановить только объединив усилия всех ветвей власти, международных организаций, неправительственных организаций и людей, живущих с ВИЧ. Сегодня нет с нами президента. Мы знаем, что очень много важных дел. Налоговый кодекс, который все обсуждают. Но через 10 лет не будет, кому в нашей стране платить налоги. И ситуация с Виспидом не меньше актуальна, чем налоговый кодекс. Мы понимаем проблемы противодействия эпидемии Виспида в нашей стране. Сегодня мы передаем обращение, которое было подписано во многих городах Украины десятками тысяч людей президенту взять противодействие эпидемии ВИЦПИДа под свой персональный контроль. Мы уверены, что только так можно остановить эпидемию. Виктору Федоровичу, президенту нашей страны, там всего четыре очень простых вопроса. Первый вопрос. Все ли ВИЧ-позитивные люди в Украине получают лечение? Второй вопрос. Рождаются ли в Украине ВИЧ-позитивные дети? И я на этом вопросе остановлюсь, чтобы Лилия сказала, что же ожидать, чтобы она пожелала всем этим детям в Украине, особенно родителям, которые, наверное, сегодня смотрят на своих детей с надеждой, что они будут жить, что важное должно совершиться в следующем году для этих детей, чтобы будущее у них было? Но нет ничего важнее, чем жизнь человека, чем сам человек. Поэтому, мне кажется, это самый главный вопрос, который нужно ставить на повестку дня. И если Украина говорит о том, что мы приостанавливаем, то почему-то все международные организации констатируют, что Украина занимает в Европе все равно лидирующее место по темпам распространения. Я как мама двоих деток понимаю, насколько важно, чтобы дети были наши здоровы, а соответственно родители должны быть здоровыми. Давайте помнить только то, что от каждого из нас зависит будущее нашей страны, будущее наших детей. Все вот эти успехи, все достижения сегодня оказались под угрозой. Почему? В сентябре этого года президент Украины Виктор Федорович Янукович, выступая на сессии Генассамблеи ООН, подтвердил, что Украина сделает все, чтобы выполнить цель тысячелетия по приостановлению эпидемии ВИЧ-СПИД. Но, к сожалению, мы не видим ни увеличения финансирования на программы по СПИДу, ни политические решения. Сегодня эти программы под угрозой, потому что из государственного бюджета практически не выделяются средства на профилактику. Программам заместительной терапии э, препятствуют э, милиция, силовые министерства и из-за этого цель национальной программы выполнена меньше, чем на 50%. И э, программы снижения вреда под угрозой фактически через... Э, из-за того, что приказ Минздрава фактически э, рассматривает эту деятельность как э, криминальную. Поэтому сегодня э, это то время, когда надо э, поднять эту проблему с уровня специалистов, тех, кто э, обеспокоен э, этой ситуацией, до э, верхушки нашей страны. И я надеюсь, эта акция хотя бы с экранов телевизоров достучится, и до ума и до сердец тех людей, которые в нашей стране принимают решения. Конечно, здорово, что именно много средств массовой информации сегодня, потому что я в первую очередь хочу обратиться к средствам массовой информации. Мы э, сегодня проживаем такой период борьбы со спидом, что людей от того, что не слышит средства массовой информации о том, что спид. Э, до сих пор в Украине он существенно есть, э, что Украина по-прежнему занимает первое место в Европе по росту э, эпидемии. Средства массовой информации стали об этом э, говорить два раза в год. Ну и туда может еще три раза в год, не больше. Вот я знаю, что для того, чтобы бороться со СПИДом, очень и очень нужна ваша помощь. Помощь средств массовой информации, чтобы при любые возможности не только в новостях, даже при съемках сериалов или при съемке там телевизионных передач, разные. Желательно вот почаще говорит о проблеме СПИД э, на Украине. А я буду вешать вот Крим на елку. 20 800 человек в Криму страдает от СПИД. У цьому році, порівняно з минулим роком, смертність зросла на 30%, в деяких регіонах на 50% навіть. Дуже тривожна ситуація в Київській області, наприклад, в Одеській області, в Житомирській області, де е, Київська і Житомирська області не було такого великого зростання. Тобто в нас включаються нові регіони України. Наші можновладці очікують, коли у нас буде така ж ситуація, як в Південній Африці, де до 25-30% взагалі настав. Мне бы хотелось, чтобы мы дочекались такой э, ситуации. Сейчас мы их отвозим в секретариат президента. Мы бы хотели, чтобы президент ответил на эти вопросы. И в случае, если он ответит на них отрицательно, чтобы он исправил эту ситуацию. И как минимум людям сказал, что он сделает для того, чтобы эта ситуация в Украине с развитием никогда не повторилась. Что же он ответит этим людям, что их ждет в следующем году? Сюда получается здесь. Понятно, Так, короче, оставляем.